Не обвиняй меня, всесильный, и не карай меня, молю, за то, что мрак земли могильный с ее страстями я люблю, за то, что редко в душу входит живых речей твоих струя, за то, что в заблуждении бродит мой ум далеко от тебя, за то, что лава вдохновенья клокочет на груди моей, за то, что дикие волнения мрачат стекло моих очей, за то, что мир земной мне тесен, к тебе ж проникнуть я боюсь, и часто звуком грешных песен я, Боже, не тебе молюсь, но угаси сей чудный пламень, всесожигающий костер, преобрати мне сердце в камень, останови голодный взор от страшной жажды песнопения, пускай, Творец, освобожусь, тогда на тесный путь спасения к тебе я снова обращусь.